время, когда танцевальный темп был 128. Сейчас всем надо 140. Сначала с костра. Думаю, да. Легкое сразу сделаем, потом будем ебаться сложно. Просто это вот на этом месте заложили не должны. Да, я помню. Сейчас будет очень медленно. Дальше не получится. Посмотрю, как ты будешь писаться. Ну, по-моему, нормально. Ну. Хорошо. Да. Отдельно записываем. Готов? Да. Давай еще. 3, 4, раз и 2, и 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 3, 4, раз. Получается, каждый первый, третий и четвертый такты. Готов? Поехали. Отдельно чисто тарелки. Чисто просто тарелки. Отдельно. Прям крэш, райт. Просто тарелки без всего вообще. Акцентовые. Без хэта. Просто тарелку одну. Блять, крэш? Да! Мы ж тебе кричим, крэш один, все. И райт там, если есть акцентовый. Тебе надо включить сначала? Нет. Ладно. Ну опять спешишь. Еще оттягивай каждый удар, прям еще оттягивай. Но оно и не надо, собственно. Там 8 тактов, по-моему, что ли, надо только. Нет, надо больше получается. Можно так скорректировать. Вот здесь уже сбивание пошло, но может просто вот эти первые 8 тактов. Скопировать и там Да. начнешь следующую, типа, со сбивки. Да, вот нормально вышло. Не, вышло вообще отлично, по-моему. Я это оставлю, давай еще разок попробуем. Тоже вот уже лучше не спеши, пытайся медленно играть. Готов?
Да. Антон, собирайся, ты умничка. И